Представляем технические характеристики осевого двухтактного высокоскоростного вентилятора YWF2 и 250S. Сразу отвечаем на частые вопросы. Поток воздуха вентилятора идет на решетку, вентилятор всасывающий. Имеет 2400 оборотов в минуту, производительность 960 метров кубических в час, уровень шума 60 дБ. Остальные данные вы можете видеть на карточке технических данных. Если у вас есть вопросы по вентиляторам, напишите нам на WhatsApp или позвоните, мы очень много знаем областей применения вентиляторов. Стоимость и наличие также уточняйте по связи с нами или на нашем сайте www.complect-zip.ru. Спасибо, что обратились к нам.